Ой, блядь, мудил ты усак. Кто нахуй очкошник, блядь? Ты мне в лицо такое смог бы? Смог бы сказать в лицо такое? Ты сам очкошник нахуй, понимаешь? Только и пиздишь в донате. В лицо мне такое скажи при встрече, что я очкошник, блядь. Попробуй. Засышь. Спасибо за 1000. Понимаешь, я никогда не очковал нахуй. Никогда ни разу не было. Не сдавал назад. Спасибо за 1000. Ниндзя, разбанить в чате. Это ты первым донатом тестил. Да иди сюда нахуй. Жучок, блядь, глянь, он вообще к крипам не подходит. Он немножечко на очке. Потому что любой хейтер, когда оказывается со мной в лобби, превращается в очкошника. Посмотрите на Вивера, он реально боится. Я чувствую запах страха. 2 мяса подряд. Хорошо, значит, 3-го не будет. Можно смело бить. Нельзя называть пидоров. Я не одобряю подобные высказывания. Пошел нахуй, черт, блядь. Я тебя осуждаю и не одобряю. Съебался нахуй с моего стрима, сын долбоеба, блядь. И больше не заходи сюда. Таким как ты здесь не место. Чертам позорным. Пошел нахуй. Чепуха, блядь. Максимально не одобряю подобные высказывания. Они просто начинают сразу меня называть. Хорошо, батлец. Спасибо за донат. Прекращайте спамить. Это Децл был. Тут даже, опять же, тут интриги даже особой нету. Кто еще может быть это? Сегодня, как минимум. Кетчупы уже и местные клоуны ушли. Децл остался. Спасибо за донат. Райс. Как вообще по КД просто убивать? Забей. Блять, не увидел. Алижа, брат, Ау. не обижай. Даже не думал. Я не солевой. Я могу, конечно, включить твои любимые гачи. Не-не-не-не-не. Но я попал в жизненный ураган. Спасибо, Райс. Поэтому я не слушаю всякие гачи и всякую чепуху, о которой говорят. Вот здесь где-то. Да ты заебал, блядь. Децл, отъебись от меня. Удали, сука, с клавиатуры клавишу В и клавишу И, блядь. Вырви их нахуй с клавиатуры, блядь. Спасибо. Блядь, заберите клавиатуру у дуры. Просто, блядь, заберите у дуры клавиатуру. Ты заебал уже всех, блядь, со своими виви, блядь. Отстань нахуй. Децл, блядь, ух, сука, отъебись. Опять донатит. Я буду скипать всю твою хуйню. Тренажер, нахуй, домой. Понимаешь? И занимайся спортом. Лешего нет. Не здесь. Здравствуйте, сэр. Я сэр! Потому что я, сука, стрелой не промахиваюсь. Понимаете, это белгородская... Можно стоит цели подойти помочь? Конечно, хорошо. Возьми. ВД не видно, возможно, тут. Куда он делся, блядь? Вард, воткни язык. Чепуха слева снизу когда-нибудь замолкает? Дайте послушать здравые донаты. Твои стримы приятно смотреть в такое время. Они разбавляют бытовую рутину. Кстати,
Пизданутые подписчики, идите учиться. А не донати фигню По всякую. факту. О. У меня наверху вообще никого. Ну так еще есть. Нет. Для мисс. Вы видели, я миссанул? Он только зашел на ступеньки, выпал мисс. Развел. Что у Моментально. меня этот? Идем. Я ульт дал тебе, чтобы это ты жил. Окей, окей. Ты там быстрее бежишь по ним уже нормально. Топорик. Нормально, нормально. Первый раз кидаешься. Это, если ТП можете... Терпи, я сейчас пролечу. У меня маны просто нет. Ладно, у них таблинки есть. Куда он лезет вообще? Зачем он за мной бегает на этом вещдокторе? Уже второй раз приходит меня проклясть и ульту повесить. На меня ульту слили, но... Просто в прошлый раз тут нельзя было драться, а в этот раз я с ним изи закусился. Кинга, Олежа, сын Кинга. Давай. Мана. У них тут обсервер стоит, я думаю, Вода, потому что они на меня вода. шли. Обсерва нет. Мне даст... Отлично, еще двоих. Идеально. Минус 100. Умрет, хорошо. Нормально, идем, да. Да-да-да. Хорош. 13-13, ебем. Шеи, парни. Это еще уверен, я не знаю, у меня настроение будет на сегодня. Вот эту. Так что рано или поздно, братик, ты найдешь то, что ищешь. Лучше отходим. Поверь мне. Уль дает. Поэтому не торопись и не нужно расстраиваться У сразу. меня маны нет. Паху ударить. Я бы тебе ботл дал, Но если бы спорт ты ты реально ставишь. пропагандируешь. Красава. Развел. Мало кто хочет быть таким жирным сисятым криком, как ты. Шо ты? Сейчас. Сагрил. Хорош. Без ульты, если что. Сагрил кого-то. Так, ставочка принята. Бьем мать. Новую Может, колоду. ОВД? Продавец у него спрашивает, Пиздёж. почему ты каждый день покупаешь новую Не было колоду? такого. А он говорит, мне каждый день дырявит туза. Ви-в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 и. Спасибо за донат. Ну, я сейчас Все, что ты что-то говоришь, будет. это пиздеж. Ульту прожимаем, Как можешь. же заебал донатерныть про баб. Нахуй оно вам надо, пацаны. Меляжа, ульту, Пиздец, сложно быть не биологическим животным и кайфовать Не с холода. Стыдно слушать это нахуй. Ой, блядь, Бабы сейчас ничего столько хуйни особого будет не от Децела. сказать. Сейчас просто, короче, мне сидеть и скипать хуйню, блядь. Вы понимаете же, я сейчас буду просто 5 минут сидеть, скипать донаты, блядь, эти треки. О, вот ураган это хорошо, с гуфом. Кстати. Ладно, я сейчас подбегу к вам тогда. Вот там, мальчик. Можно. Бля, Олег не промахивай. Как говорила моя бабуля, трехочковый нахуй. Привет, Олежа. Разбань, пожалуйста. Привет. Никней Бер. Что-то не хочу разбанивать, что-то вот не Кстати, хочется. какой у тебя рост и вес? Хорошего Что-то вот не хочется тебя разбанивать, но если прям просишь, если прям надо, да, если хочешь пообщаться с адекватными людьми в чате, то я тебя разбаню после катки, если не забуду. Спасибо огромное за донат. Больше... Сейчас лечу. Сейчас, подождите. Руинер. Подождите меня лучше. Все. Есть Стив крутый, но мы то знаем, чего не Ну, хватает. очень хорошо. Билет взял. Приеду Ладно, домой. Да, Буду вы мясо зря все думаете. рассказывать. Звоните. А У нас вайпера не было. Все, лучше. То есть, понимаете, да, вместо того, чтобы играть в доту, я Ну, сижу, да, скипаю да, хуйню, да, блядь, да, от да, дурачка на Я Децеле, что-то неадекватного, прыгнул и блядь. вообще никого не зацепил. Долбоёб, нахуй. Больной, блядь, на голову. Тупо больной на голову, нахуй. Чепуха, блядь. Выруби нахуй свою хуйню, блядь, свою шарманку, против дудку, меня, блядь. это шампанскую Адскую музыку. хуету, блядь. Да иди нахуй, блядь, долбоёб, это ж все сидит нахуй, ставит свою хуйню, просто ставит. Да, я хочу через загонимся. Спасибо за донат. Вот, а что тебе с ростом, с весом не понравилось?
Дудка, сука, фальшивый черт бездарный, блядь, на дудке. Ту-ту-ту, блядь. Отлично. Сука, я бы у него эту дудку забрал, нахуй, и сломал бы ее перед ебалом. У чепухи, блядь. Команду приведу тебя. У меня сейчас есть. Я больше дамажу, чем Отлично. Вайпер, это 100%. Кстати, Ну ладно. команду закину. Спасибо за 1000, братья. Сейчас Зашибись, зашибись, да. бива. Дальше. Леш. Привет, Стрей. Смотрел Привет. тебя уже давно, года 4 Это точно. от меня. Вот, поправив свое финансовое положение, решил поддержать Сейчас у меня стримера просто первый раз. отойдите, папа. Спасибо тебе за кайфовые Парни, сейчас стримы. сыграем. Удачи тебе и зацени трек, если не слышал. Бля, глиммер бесконечный, пиздец. Я в мэр, но нормально. 4 в 1, 5 в 1 размен, хороший. Бля, первый раз умер. Крипов 228, блядь. Отлично. Первая смерть за косарь 600+. Так, все, дудка, пошла нахуй. Пошла нахуй, фальшивая. Спасибо за игру. Кому привет? Что такое? Децл красавчик. Продолжай. По очереди, Друг пацаны. легенды и майонез долбоебы. А вот Децл настоящая легенда. Блять, я не слышу никого. Бля, Если пацаны, не сори, я не слышу. У меня согласны, донат значит, играет, всё параллельно хорошо. душка, блять, я в ахуе. Привет вашим друзьям, ребят, спасибо за игру, просто лучшие. Спасибо за Катулю. Спасибо за игру. Просто я не могу, блядь, ну какие нахуй приветы, они, блядь, втроем говорят, параллельно донат, нахуй, Google мужик, параллельно дудка, нахуй, пошла нахуй дудка, блядь. Из-за вас, нахуй, это из-за Децела все, нахуй, вот и знайте теперь, из-за Децела приветы не передал, потому что долбоебы, блядь, хуйню понаставили мне,